Вот почему здесь всегда вот этот участок, оно всегда здесь черное. Какой фу. Грязное, вонючее. Давай. Нет, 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 не мочи мне ножки. Ну, какая ты красивая. Деньги зарабатывают. Вот уже идет чище, чище, чище. Сейчас мы придем на чистенькое место. Смотрите, какая здесь водичка чистая. На скружи. Тапки, тапки. А? Какая чистенькая вода. Почему там всегда так грязно? Ой, а какая она холодная. Угу. Как мы будем заходить? Обыкновенно, как и всегда. Как и всегда. Через немного. Зато чисто. Вообще кристально чистое море. Это у берега. Ты попробуй туда зайти. Ну, мы там зайдем, покупаемся, и мы ненадолочко, короче, пойдем искать место. А, класс. Здравствуйте. А нам молодой человек сказал, что здесь можно по красной справке, по розовой, бесплатно. Он сказал, либо там занимайте, либо здесь. Так, что ты тут у меня ешь такое интересное? Где оно видно? Видно вон это. 4 сыра. Барбекю, наверное, вкуснее было бы. А, надо было барбекю, а собаку пальцем. Он такой жесткий это. А ты думала? Море чистое. Какой? Я белый попробовала. Ну, давай дальше. Оранжевый не вкусно? Все вкусненькие. И чай липтон у нас. Холодненький. Настя не взяла карты, можно было бы в карты поиграть. Сегодня идем с моря. Мы даже чуть не проворонили обед. Я уже смотрю на море 11:30, 11:30. Я говорю, ой, Настя, ну придется не мыться. Так, пойдем покушаем, потом уже мыться и отдыхать в номер, потому что очень жарко. Мы купались 2 раза. Море чистое-чисто. Я вот жалею уже, что я не взяла вот этот пакет для телефона. Как-то он называет? Чехол, наверное. Ну, Чехол для купания, наверное. защитный такой. Защитный? От воды. Да, да. Вот, потому что можно было бы тогда поснимать в самом море. Было бы прикольно, как мы купаемся. Но я еще боюсь, мало ли туда вода попадет и хана телефона. Ну, не то чтобы хана, просто высушить. Ну, нет, он уже все, наверное, крякнет. В общем, вот, так что идем обедать, потом мы придем в номер, помоемся. Я потом с вами обязательно поболтаю, расскажу про столовую. В плане у Насти в школе обещала рассказать. Вот, поэтому для вас секунда, а для нас это час, наверное, где-то. О, боже. Так, ну все, мы пообедали, пришли с моря, быстренько сейчас помылись, и вот я пошла к своей уборщице, попросила ее постирать. Она, правда, живет не здесь, как я думала, она живет в этом санатории, она живет просто в Анапе, как она сказала, у нее там свой дом, она постирает в машинке, повесит и завтра принесет. Если даже не высохнет, но мы досушим уже здесь. Просто получается, хочется все равно вот руками, я шортовые, у меня одни джинсовые, одни хлопковые, конечно, но все равно это объем большой. Мне, во-первых, и не выжать его хорошенько, и не простернуть нормально. Пусть машинка постирает. Правда, я там не знаю, вот эти новые шорты мои, которые с Золы, я не знаю, линяют они или нет, но я их положила в общую кучу. Ну, что делать? Вот. Будем носить уже все, что такое здесь. Уже одевали до конца, до победного, как говорится, а потом уже чистенько оденем для поезда. Так, что я хотела? Я хотела рассказать. Мне тут поступил звонок от соцработника нашей школы,
что раньше Настя питалась бесплатно, и достаточно было только предоставить вот эту нашу розовую справку об инвалидности. У детей она розовенькая, значит, и я так понимаю, может быть, даже у взрослых она розовая, но только вот первая группа, которая. Мы, значит, предоставляли всегда копию, она снимала, и все, и к нам никаких претензий не было. Ребенок был поставлен. У нас, оказывается, в школе всего 5 инвалидов. Всего, я думала, кстати, больше. 5 человек, которые бесплатники, прям бесплатники по инвалидности. Там есть многодетные, еще какие-то условия, но мы именно вот по инвалидности. В общем, этого было достаточно. Теперь она мне звонит и говорит, что вам нужно, чтобы ребенок в дальнейшем питался бесплатно, еще пройти комиссию по МПК. Получить статус ОВЗ. Это что-то там ограниченное, чего-то там здоровья. Вот. Я, если честно, так опешила. Я говорю, ну вы знаете, а вот как эта комиссия, ну вообще вот для чего она нужна, вот эта комиссия? Вообще эта комиссия по МПК, и насколько я понимаю, вот ребенок туда приходит, там психиатр, там много врачей, да, и они определяют, в какой школе он должен учиться. Это если есть отклонения, ну, и с головой, и по, вот именно по с нервами что-то связано. Вот эти нейро какие-то там, да, заболевания. И она им определяет, в обычную школу ему идти, там, ставит, вот как у меня есть знакомая, там у нее ребенок 7-й вид, да, соответственно, он не учится в обычной школе, к нему особый подход. Вот я не знаю, почему нас ради питания заставляют проходить вот эту комиссию по МПК. Ну, я рассказала Саше, мы тут повозмущались. Я говорю, вы пока наш запишите. Самое главное, она говорит, у меня нет никаких документов, чтобы вам, ну, доказать, что это действительно нужно. Я говорю, вы пока нас запишите, а когда вот начнется вот эта вся катавасия, мы тогда уже решим, надо нам оно или нет. В итоге она мне через день пишет сообщение, что вам, чтобы пройти эту комиссию, нужно сейчас уже записаться к психиатру. Ну и Сашка же у меня уже дома, я ему это все рассказываю. Он говорит, дай мне телефон вот этого соцработника, я сам с ней поговорю. Она толком ему ничего объяснить не смогла. Она сказала, я вам... ваш телефон я передам директору, директор вам перезвонит. Директор перезвонила, тоже говорит, вы знаете, говорит, очень много родителей, которые возмущаются. Одна мамочка вообще отказалась проходить эту комиссию. Очень много возмущающихся, но нас, говорит, директоров собрали на собрание, и вот нам вот это объявили. Никаких нормативных документов на эту тему нет. Возможно, наша школа еще пока раньше времени бьет тревогу, чтобы, ну, как бы Настя уже с 1 сентября могла питаться. К 1 сентября, скорее всего, эти документы будут. Я просто даже не могу понять, это наша Карелия придумала или это по всей России. Вот. И меня Саша тоже ей задает такие вопросы, например, говорит, ну, вот как эта комиссия может определить, питаться ребенку бесплатно или нет? Вот, ну, вот как она может определить? На основании чего? Придет она к психиатру, пройдет она этого психиатра. Психиатр что скажет? Нет, она питаться не будет бесплатно. Ну, это не бред ли? И директор, конечно, тоже понимая вот этот весь абсурд, она тоже ему сказала, говорит, да, вы второй родитель, который задает такие вопросы. Очень много, говорит, уже и создано и групп, и возмущение в министерство идет, и группы ВКонтакте есть, только я их как бы еще не видела, не искала. В общем, я не знаю, что делать, зачем нам эта комиссия и что за бред, почему просто статус инвалидности теперь не является, ну вот, бесплатным питанием в школе. Не могу понять. Вот поэтому вот этот вопрос хотела вам тоже рассказать. А сегодня я просто предлагаю Насте, сейчас мы отдохнем, посмотрим тут каждый свое. Мы вон тут после душа валяются. Вот. И потом отдохнем и пойдем, не знаю, ужинать будем, не будем. Нет, не после ужина, а часа в 4, чтобы вот эта жара, пик вот этот спал. Пойдем туда, в сторону высокого берега, прогуляемся. Вот. Не знаю, у меня заболел зуб еще вдобавок. Я не знаю. Который такой здесь вот боковой.
не дальняя, а вот тут вот прямо. Он на меня стал реагировать на холодное, на горячее. И вот при накусывании тоже болит. Вот это я, конечно, попала. Если он у меня в дороге разболится, я вообще не знаю. Надо мне немесил купить. На всякий случай, чтобы он у меня был. В аптеку как-то попасть. Вот. Еще, наверное, все-таки хочу записаться к хирургу. Если мне мама все-таки даст вот там среда, четверг отдохнуть, запишусь, попробую. Может быть, в пятницу позвоню, запишусь к хирургу, чтобы она меня все-таки посмотрела, потому что мне что-то совсем не нравится там свое состояние. Вот. Что-то я еще хотела. Я еще хотела вас попросить, не знаю, правда это, неправда, поможет мне это, не поможет, но тот, у кого есть монетизация подключена, да, они просят своих подписчиков, чтобы те смотрели через VPN видео. Вот. Ну, у меня монетизации, конечно, нет, но мне так кажется, что если вот вы будете смотреть через VPN, возможно, я буду чаще залетать в рекомендации. Ну, по всей, не только, да, там по России или где. Сейчас вообще затишье какое-то. И просто, я думаю, попрошу вас, если вы все-таки... Все равно же вы смотрите своих там больших блогеров, которые все-таки денежки зарабатывают. Может быть, вам не трудно и меня также будет смотреть через VPN, чтобы, может быть, и я где-то там буду мелькать, и меня кто-нибудь посмотрит. Ну, так, на всякий случай. Вот, а так, да, как обычно, благодарю вас за просмотры, за комментарии. Смотрю, новые люди у нас появляются. Очень приятно на самом деле. Вот, выпускала тут не сразу, да, видео, не день в день уже. Было 2 дня тут у меня, но мне просто реально снимать нечего. Вот. Ну, что я вам буду снимать себя все время на кровати, да, болтовню вот эту. Вам, да и вообще, наверное, хочется видеть какую-то движуху. Я еще самое интересное, тут еще прикол хотела рассказать. Смотрю тоже одну девушку, она делала эко и тоже, ну, вот забеременела, родила, у нее уже почти сыну год, 11 месяцев. И они сейчас в Витязево. Я ей написала, я говорю, может быть, было бы здорово, если бы мы встретились. Она пишет, да вы приезжайте, типа, в Витязево, увидимся. Я думаю, так нет. Как-то даже и стрёмно. Но мы на самом деле очень привязаны к санаторию. Не то, чтобы я боюсь там пропустить процедуры там, да, или еду. С едой вообще тут проблем для меня пропустить нету. Нет проблем, я могу пропустить, вот. Это просто, вот я просто вспомнила, как мы ехали в это Витязево, там постоянные пробки, это 1,5 часа в автобусе в духоте. Я как-то не очень готова. Вот если бы там была Аленка, я бы поехала. Ну, потому что ее я смотрю очень давно, и с ней бы я действительно хотела бы увидеться, но это было бы интересно. Но эту девушку я смотрю не так давно, поэтому как-то я особо и... Так, написала, конечно, ей комментарий. Она ответила, что да, приезжайте, увидимся обязательно. Но что-то я как-то погорячилась, видать. Вот. Так что вот такие вам хотела новости рассказать. Если что-то еще вспомню, включусь. Кстати, да, я вам вставлю в этом видео кусочек. Соня сняла, как она приехали, ну, как они зашли в квартиру. Собака их, конечно же, встретила, Чарлик. И как она к крысам подошла. Вот. И немножко сняла. И потом вот еще будет кусочек видео, как Чарлик настолько соскучился. Он теперь спит только с Соней. Хотя мы особо не разрешаем ему на кроватях спать. Он спит рядом. Но, видимо, то ли утром она его позвала. Он и сам не любит спать с человеком. То ли утром позвала, и папа, ну, Сашка подходил, снимал, и он на него ругался, что типа не подходи, Соня моя, защитник там такой. Вот 2 таких коротких видео я вам вставлю. А мы приехали, ура! Чарли бегает. Крысеныши! Крысы! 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 Привет! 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 Да, привет! Тамарушка!
Да. Привет, родный. Да. Привет, крысюшки. Да. Да погоди, я сейчас это самое, WhatsApp включу. Родные мальчики. Да. Давай. Выходи. Да, привет. Ой, поешь, скажи. А тебе-то что надо? Что? Что, привет, моя собака, привет. Да, привет. Крысюшки. А, крысюшки. Крысюки, идите, мотатиди. Защитник, вообще успокойся. Защитил меня, да, молодец. Чего хорошего? Да, хороший, молодец. Вот мы и гуляем. Вид шикарный у нас, да? Красота. Просто вышли погулять в ту сторону. Если будет что-то интересное, вам покажу, конечно. Тут люди купаются. Сейчас покажу. Вот и люди купаются на... Это вот как раз-таки пляж Высокий берег. Здесь галька. Здесь многие любят купаться. Здесь чистое море всегда. Хотя я бы не сказала, вот где мужчина выходит, что оно чистое, но... Да? Вот это дикий пляж. Оно, мне кажется, мутным здесь. Красиво-то как. Вон корабликов сколько. Ладно, пусть купаются. Такая жара. Хотя время уже 5 часов почти. И все равно печет вообще страшно. Мы нашли самый крутой тенек. Сидим, отдыхаем, ветерком обдувает. Мы сейчас чуть-чуть посидим, поищем, где поесть. Потому что обратно мы не успеем прибежать в столовку. Что-то надо вкусненько покушать. Фух. Дай сфоткаемся. Не надо, ну я говорю, у меня с башкой сейчас проблемы. Критические причем. Ну, нажми мне вон там с краюшку на этот. Угу. А не проще ли просто сфоткаться вне видео? Проще. Вот с ними пойдем. Чуть-чуть прогуляемся, это, аппетит нагуливаем. А я и так уже жрать хочу. Какие там красивые горы. Интересно, туда далеко идет? Фигня это. Красота. Идем до вот этого вот излома и все, и обратно. Да, посмотрим, что там за излом. Нет, не до этого поворота. А там... Да, поворота. До какого поворота? До поворота. Тут туда чапать и чапать. И чапай, и чапай. Я тут постою, можно? Постой. Все, иди. Вот засранка. Вечно меня одну бросает. Осталось стоять. Она, конечно, это... Пойду прогуляюсь. И что пришла? С тобой пойду. Не осталось стоять.
С тобой пойду. Это лучше, чем на солнце жариться. Тут, наверное, дайвингом занимаются. Иду! Иду, моя звезда, иду! О, люди там тоже, там, наверное, дикие пляжи, что ли? Как там люди оказались? Интересно, девки пляшут. Здесь еще есть такая штука, 800 ступеней. И Настя предлагает, Настя, пойдем 800 ступеней? Мы с тобой это сделаем. Нет. Настя. Коровка была. Ну и все, теперь что? Была и была. Ну, совсем молодая. Да пошли ты уже. Подожди, ты ее задавишь, она только родилась. Ну, перекинь ее за забор. Она все равно улетит. Фу, жарко. Ужас, ужас, ужас. Мы дошли до угла, и вот здесь вот такой вид. Но мы уж туда дальше не пойдем, простите нас, пожалуйста. Дальше делать нечего, потому что с моим сердечником только и ходить. Он на банане катается. Сердечник хочет кушать. Люди там купаются. Как они туда попадают? Где-то есть спуск, наверное. А вон там, наверное, белая будка, кстати. Вот это лифт. И можно туда вниз спуститься. Пойдем? Нет. Вниз спустимся. Нет. Там же красиво. Нет. Ничего не хочет. Как красиво, да? Заставка на картинку. Только у меня на телефоне не сделать заставку. Только на компе. Не надо меня снимать, пожалуйста. Да не смотри вообще сюда. Маяк. Не мой меня. Как же ж хорошо вон тому мужчине. Как же ж хорошо вон тому мужчине. Прохладненько. Да, красиво. Мне нравится. Ладно, пойдем мы искать какую-нибудь столовку, кафешку. Посидим, покушаем. Пойдем отдыхать. Мы находились, мы молодцы. Не лежали сегодня. Теперь свободно. Да. Смотри вот на солнышке, на дорожке. Вот туда и смотри, вообще не смотри на меня. Пошли. Это самый лучший момент, когда на жаре ты пьешь холодный квас. Вот этот у них квас староминский, он на самом деле как в нашем Советском Союзе вкус. Мне нельзя, но так хочется. Кайф. Ой, как хорошо-то. Холодненько вовнутрь попало. Ой-ой-ой, хорошо. Хорошечно. Только вот она газированная, но он вкусный. Но он, наверное, не очень газированный, да, квас? Не очень. Не так, как лимонады, да. Поэтому я и квас вот могу попить еще. И так он действительно здесь вкусный. У нас такого нету. Это вот как получается в этом. Раньше в бочках было. Ой, у меня даже глаза вспотели, верите, нет? Глаза вспотели, это что говорит? Глаза вспотели, да. Ладно, пойдем мы дальше. У нас чебуреки. Настя давно их хотела. Здесь вкусные чебуреки. Овощи она захотела попробовать. Я вот ей немножко взяла. Здесь перец, помидоры, баклажан. И крылышки взяли на мангале. Захотела курицы, а там кроме крылышек ничего не было. Ну вот будем пробовать. Надеюсь, это вкусно. Нам приятного ужина. Так, все, мы пришли домой. Наконец-таки. Устали, конечно, сегодня, потому что походили так достаточно прилично. Вот. Сейчас мы поужинали, покушали и пришли отдыхать. Сейчас попозже чайку попью.
потому что там лимонад это для меня вообще не питье. Я сделала пару глотков у Насти лимонада, и мне вообще нельзя как бы. Вот, купила себе семечек, сейчас погрызу, и кукусики здесь у них местные семечки. Вот, я взяла еще нектарины, как обычно, я их очень люблю. Сегодня 2 яблока давали, таких они, ну, красные, ну, ватные такие, знаете, бывают яблоки. Настя не стала есть, пришлось мне слопсать. Не люблю вообще выкидывать продукты, но иногда, конечно, приходится, потому что я не могу все тоже съесть. И немножко конфеток себе взяла. Сейчас покажу. Ком сладкого хочется. Вот такие вафельные. 35, что-то там, 35 копеек. Как-то они называются. Ну, вы видели. В Магнитах, в Пятерках. Вот нам с Настей тоже полакомиться. Так что вот такие дела. Все, наверное, на сегодня и так уже много чего там роликов будет. Соединю сейчас вам и буду монтировать. Буду смотреть свой сериальчик. Так что ладно. Всем пока-пока. Мы обязательно с вами еще увидимся. Нам осталось чуть-чуть.